спасим красоту, что дарит нам природа. Обстояли солдаты в огне. Майский день 45-го года стал последней точкой в войне. За все, что есть сейчас у нас, за каждый наш счастливый час, за все, что солнце светит нам, спасибо доблестным солдатам, нашим дедам и отцам. Недаром сегодня салюты звучат, здесь наши один.